Итак, деревянные дома. И перед началом строительства, конечно, необходимо определиться, для чего вообще нам необходим деревянный дом. Условно все загородные дома, дачи или просто жилые дома можно разделить на три категории. То есть первая категория – это дачные дома. И категория домов, рассчитанных преимущественно на летний период проживания. Теплозащита конструкции здания рассчитана примерно на температуру окружающего воздуха от 0 до минус 5 градусов. То есть первые осенние заморозки, урожай уже убран, вода в летних водопроводах замерзла. Стены таких домов выполняются в каркасном исполнении из бруса толщиной где-то 100-150 мм. Также можно из ацилиндрованного бревна до 180 мм диаметра. Инженерное оборудование минимальное, печь, электропроводка открытого типа, водопровод и удобство на улице. Общая площадь такого дома обычно составляет где-то до 80 квадратных метров. Вторая категория – это коттеджи. Обычно эти дома рассчитаны на сезонное проживание, но в них можно проживать и в зимний период времени. Конструкция зданий держит температуру до минус 15-25 градусов, хотя нужно принимать в расчет и внутренние источники обогрева. Стены таких домов обычно выполняются из бруса 150-200 мм уже, или из ацилиндрованного бревна диаметром 200-240 мм или рубленые. Инженерное оборудование для отопления обычно используется АГВ, система водяного отопления, электрокотлы, хотя не исключено применение печей и каминов, в том числе совместные. Электропроводка открытого или закрытого типа, водоснабжение обычно проводится от колодца или скважины, канализация, местный выгреб, то есть септик. При строительстве коттеджей принимается в расчет архитектурный облик дома, состав помещения в зависимости от количества проживающих человек. Общая площадь коттеджей обычно составляет где-то 100-150 метров квадратных. И последняя, конечно, категория – это дома для постоянного проживания. Название этих категорий домов говорит само за себя и подразумевает постоянное отопление в зимний период времени, а также горячее водоснабжение. Они рассчитаны на температуру наружного воздуха уже до минус 40 градусов. Стены выполняются из бруса 200 мм с утеплением или без, из ацилиндрического бревна 240-280 мм в диаметре в рубленном исполнении, а также из каменных материалов, то есть кирпич, пеноблок, бетон и тому подобное. Инженерное оборудование для отопления обычно используются газовые котлы, либо АГВ с подключением газовой магистрали. Электропроводка исполняется в закрытом варианте. Водоснабжение от скважины или центральное, канализация местный, септик или централизованная. Обычно общая площадь таких домов составляет свыше 150 квадратных метров. Давайте рассмотрим, какие типы коттеджей существуют. Выбирая проект своего будущего жилища, необходимо в первую очередь обратить внимание на то, на каком рельефе оно будет вообще строиться. Значительно проще и спроектировать, и построить дом, который будет располагаться на ровной местности. Соответственно, он обойдется дешевле. А с другой стороны, тщательная планировка коттеджа для сложного рельефа поможет создать оригинальный дом с необычной внутренней планировкой и выразительной архитектурой, что, несомненно, порадует его владельца. Как бы красиво и броско не смотрелись коттеджи со сложной конфигурацией, стоит очень серьезно подумать, прежде чем ставить выбор на каком-нибудь из них. У такого дома, скорее всего, будет очень большой периметр и площадь наружных стен, а это приведет к значительным потерям тепла. Вообще идеальной с точки зрения энергосбережения считается форма куба. Если же она кажется вам слишком простой или скучной, лучше всего посоветоваться со специалистом, который подскажет вам, как сделать дом более интересным, не жертвуя при этом уютом. Одноэтажные дома имеют следующие плюсы. Их легче возводить, естественно, потом ремонтировать. Это первое. Второе, они удобны и экономичны в эксплуатации. И третье, размещение всех комнат на первом этаже удобно для пожилых людей.
Согласитесь, что второй этаж, пока, конечно, вы молодые, вам не составляет труда подниматься и опускаться вверх, если для пожилых людей это уже составляет большие трудности. Минусы одноэтажных домов заключаются в том, что если в доме должно быть большое количество жилых комнат и подсобных помещений, он потребует большой площади и протяженного, конечно, фундамента. В одноэтажных постройках большой площади усложняется внутренняя планировка, появляются дополнительные коридоры и, соответственно, утрачивается взаимосвязь помещений. Мансардные дома хороши тем, что первое, они подходят для больших семей, так как включают в себя не менее 4 комнат. Второе, такие коттеджи позволяют разделить помещение на дневную и ночную зоны. Третье, эти постройки очень экономичны с точки зрения отопления. Они позволяют создать компактную схему расположения отопительных приборов, причем можно ограничиться 1-2 печами, так как несколько помещений будут получать тепло от одного очага. При достаточно большом количестве помещений мансардные дома позволяют сократить площадь занимаемой земли, где-то порядка на 30-40%. И отсюда, соответственно, снижается протяженность самого фундамента. В чем же минус мансардных домов? Это лестницы, по которым может быть тяжело подниматься людям преклонного возраста, как я уже говорил. Впрочем, если разместить спальню для пожилых членов семьи на первом этаже, эта проблема будет уже решена. Двухэтажные дома имеют те же достоинства и недостатки, что и мансардные. Иногда резонно скомпоновать дом из одноэтажного и двухэтажных блоков. Такого рода постройки позволяют на крыше одноэтажного блока разместить зимний сад, площадку для отдыха или рабочую комнату на открытом воздухе. Для возведения стен современных деревянных домов используют несколько типов конструктивных систем. То есть это срубная, каркасная, панельная, щитовая и каркасно-щитовая. И стены из брусовых блоков. Использование срубных конструкций является самым древним способом строительства деревянных домов. Дома из бревен прочны, теплоустойчивы и необычно красивы. Стены могут выводиться в один слой. Благодаря современным высокоточным способам обработки бревна подгоняются настолько плотно, что венцы имеют минимальные зазоры. Бревна могут быть не только оцилиндрованные, но и обтесанные в виде бруса. В последние годы возводят дома со стенами из двухслойного бруса и не только с горизонтальным, но и вертикальным расположением бревен. Стены из бруса в 2 слоя лучше сохраняют тепло. Одна из особенностей любой древесины – это гигроскопичность, то есть это хорошее водопоглощение. Чаще всего бревно или брус сохнет естественным путем в уже возведенной конструкции. Строительство домов по финской технологии предусматривает сушку древесины в специальных камерах, что помогает снизить уровень влаги в древесине до 11-16%. Сухую древесину также применяют в брусовом строительстве. Дома из бруса чаще всего требуют наружной отделки с целью придания строению более эстетичного вида, что нужно учитывать при составлении сметы расходов на постройку дома. Дома из цельного бруса выигрывают в цене, но имеют ряд недостатков. Древесину надо тщательно обрабатывать, чтобы обеспечить защиту от воздействия атмосферы, грибков и вредителей. Брус надо долго выдерживать, пока не будет достигнут необходимый уровень влажности. Щели между брусьями необходимо заделывать, а внутренние поверхности дополнительно отделывать. То есть необходима внутренняя отделка. Современные технологии позволяют возводить брусовый дом также из клееного или профилированного бруса, что значительно сокращает время строительства при целом ряде других преимуществ. Профилированный брус, то есть он уже квадратной формы со специальными пропилами для укладки, является самым современным строительным материалом, изготовленным из натуральной древесины хвойных пород деревьев, то есть это ель, сосна, кедр.
Технология изготовления профилированного клееного бруса состоит в склеивании специальным клеем тонких слоев просушенной и обработанной древесины. Причем соседние слои имеют разное направление волокон. Это придает брусу устойчивость к большим нагрузкам и временной деформации. Клей абсолютно безвреден и придает дополнительную жесткость всему брусу. Профилированный брус, изготовленный по уникальной технологии, не поддается внутреннему напряжению, не растрескивается и не деформируется. После склеивания и высушивания брус профилируется на специальных четырехсторонних станках, где изготавливаются позагребные соединения. Это одна из самых ответственных операций. От ее качества будет зависеть качество всей постройки. После этого брус торцуется, нарезается на детали нужного размера, изготавливаются венцовые чашки и отверстия под нагели. Нагели – это металлические шпильки для поперечного крепления бруса. Строительство деревянных домов из профилированного клееного бруса имеют технологические особенности. Дома из бруса возводятся очень быстро, поскольку нет необходимости ждать усадки материала. На готовом фундаменте весь дом может быть возведен за 3-4 недели. Брусья между собой скрепляются соединением шип-паз, что делает конструкцию чрезвычайно прочной. Между брусьями отсутствуют щели, что исключает необходимость дополнительного утепления стен и внутренней и внешней отделки, поскольку сама поверхность бруса выглядит великолепно. Такими же прочными и герметичными будут и угловые соединения дома. Высокие теплоизоляционные свойства материала создадут в доме комфортный микроклимат, а поверхность натурального дерева – уют и теплоту. Современный человек начинает все больше ценить добротные деревянные дома, которые имеют большое преимущество перед душными городскими квартирами. Дерево – экологический материал, а потому и дома, построенные с соблюдением всех норм и деталей, будут теплыми зимой и подарят прохладу летом. Основным материалом для строительства подобного жилья служит бревно или брус. Полученный по такой технологии материал имеет ряд преимуществ. То есть это прочность и устойчивость к сейсмическим колебаниям. Второе – экологическая чистота. Третье – высокоогне- и коррозионная стойкость при условии, если он обработан теми или иными веществами для огне- и коррозионной стойкости. Четвертое – это легкость. Пятое – устойчивость к растрескиванию и усадке. Шестая позиция у нас – это низкая теплопроводность. И последняя позиция – это прозрачность для радиоволн. Почему это немаловажно? Потому что на данном этапе в современном варианте у всех мобильные телефоны, и не в каждом доме, так скажем, если сигнал сотовой связи слабый, естественно, и внутри дома может телефон просто-напросто не брать. Как мы видим, профилированный брус – это высокотехнологический строительный материал, который обладает высокими качествами, поэтому и брусовый дом получается прочным, долговечным и комфортным для проживания. Конечно, если соблюдается технология его строительства. Ну, давайте разберемся с преимуществами и недостатками брусовых стен, либо деревянных домов. К преимуществам можно отнести такие вещи, как брусовые стены обладают низкой теплопроводностью, поэтому если зимой дом не отапливается, прогревать его до комфортных условий можно за несколько часов. Для брусовых стен достаточно толщина от 15 до 20 сантиметров. Деревянные стены создают здоровый микроклимат в доме, они выводят из помещения лишнюю влагу. Следующий пункт – это брусовые стены относительно легкие и устойчивы к деформациям. Их можно строить на столбчатом фундаменте или фундаменте плавающие столбики, так называемые. Это один из типов фундаментов. Еще одним преимуществом деревянные стены могут выдержать неограниченное число циклов замораживания и размораживания, поэтому срок их службы может превышать более 100 лет. Ну, как и любой материал, брусовые дома также имеют и недостатки. Это, что стены из дерева легко воспламеняются и подвержены действию насекомых, вредителей и гниению. Поэтому требуют специальной обработки и конструктивной защиты от влаги и огня.
Второй недостаток: после завершения рубки деревянных стен до начала их отделки должен пройти год. Стены перед началом отделки должны осесть, причем осадка до 10% значительно больше, чем у каменных или каркасных стен, где осадка происходит где-то от 3 до 1%. И последний недостаток, третий, это брус при высыхании все-таки деформируется. Конопатка брусовых стен сложная и дорогостоящая процедура. Чтобы минимизировать последствия этих бед, деформации или плохой конопатки, брусовые стены сначала снаружи и изнутри приходится обшивать вагонкой или цементно-стружечными плитами.